Всем фанового настроения, дорогие друзья, с вами Фан ТВ. Сегодня мы поиграем в Метель, в игру Метель. Это хоррор-головоломка, глава пробуждения. Поехали! Все это дело мы будем пропускать, поэтому ставьте на паузу, если хотите прочитать, и читайте. А мы продолжаем играть. Очутились мы в каком-то доме, я так понимаю, в клетке. Угу. Так, в клетке что мы... О, отмычку нашли. Окей, я думал, отмычка поможет. Так, что нам надо? Нам надо, давайте думать. Гаечный ключ в тисках зажат. Здесь мы ничего с вами сделать не можем. Глядите, ключ какой-то. Вот ключик. Ничего мы дергать не будем, потому что я читал уже комментарии одного из человек, который мне посоветовал эту игру. Он сказал, лучше толком ничего не дергать, потому что иначе будет плохо. Типа меня маньяк поймает. Нет электричества. Ну, мы можем его подать. Нет электричества. Возможно, типа с проводами что-то связано. То есть, если вот так вот проглядеть... Вот, да, Рили, глядите. Обрыв провода идет, поэтому нет и электричества-то. Так, что делать? Ящик, глядите, какой-то. Что в ящике? Молоток. Слушайте, это хорошо. Закроем ящик. Молотком, по идее, мы можем разбить вот эту вот фигню. Да. Обыкновенный, течу. 25 секунд у нас, чтобы свалить. Это все мы забираем. Закройся. И возвращаемся в клетку, как и обещано. Ну давай, закройся. Все, вроде бы все нормально. Ждем 7 секунд. Нет тут ничего, иди отсюда. Иди отсюда. Показалось, что, подумаешь, стекло разбилось. Да, вали отсюда. Так, обрыв провода мы можем смотать с вами с помощью изоленты. По идее, теперь у нас есть электричество. Да. Пароль, я знаю, 1987. Это уже разработчики сами в описании оставили. Дверь. Дверь открыта. Погоди, а что за дверь? Дверь в ванную. Слушайте, прикольно. Так, погодите. Шторка. Ничего делать не можем. Унитаз. Крышка прикрученная болтиками. Мне что-то дало. Какую-то фигню. Окей. Так, стекло. Люк. Серьезно? Ёперный театр. Так, все закрываем. Закрыть. Ну, выйди. Выключить. Как она упала? Зайди. И закрой. Фу, все, успели, все. Молодцы. Так, кусачки. Для чего нам нужны будут кусачки? Вот этот вот болтик с крышки унитаза. У меня вот такой вопросик. Да показалось, свали уже отсюда. Мне нравится, что не только здесь топовая графика для всех устройств, здесь еще и офигенные графоны и русское звучание. Мне очень нравится это. Так, 14 декабря 13 год. Чертежки руки. Календарь дергать пока что не будем. Как достать гаечный ключ? Вот здесь, по идее, должна быть, знаете, такая вот, ну, вот типа вот такой шпильки, которая вот сюда вставляется. Really? Ну, как бы в реальной жизни это бы не сработало. Ну, окей, допустим.
Что нам может дать гаечный ключ? Давайте искать. Начнем с ванны, потому что она очень маленькая. По идее, вот здесь болты, их мы должны были бы выкрутить, но они для плоской, для перьевой отвертки, как я ее называю. Здесь ничего крутить нам не дают, я так понимаю. Да, шкафчики пустые. Дверной засов. Что? Дверной засов? Прикольно. Так, вопросик тогда. Вот еще что-то светится. Короче, все, что светится, можно двигать. Ема. Хрупкая кирпичная кладка. Так, ну цепи мы можем прикусить, это понятно. О, первая часть для кирки, еще какая-то фигня. Ладно, разберемся немножечко позже. Так, для кирки, да? По идее, вот ее вот сюда надо. Дверной засов я предлагаю сразу поставить, чтобы эта тварь не зашла. Да. Вот такой сюрприз мы устроим. Так, дальше. Что это за фигня? Ух ты, что-то полилось. Кислота слилась. Да, кислота слилась, появилась отвертка. Отвертку убираем. Ну, убираем болты. Берем гвоздодер! Суперски. А стоит ли сейчас это делать? Может быть, сначала здесь? Заберем кирочку. Да, заберем палку просто. Ее вот сюда поставим. Все, кирка есть. Фу, так, теперь войти, лифт включить. А, нет питания. Ну, давайте подадим питание. Так, я знаю, что лифт где-то в ванной. И меня вот заодно интересует, что это за кладка. Ее, по идее, можно разбить только... Да, киркой. Заходи, заходи, заходи. Где лифт? А лифт только поднимается. Ну, давай, давай, давай. 5 секунд. Ну. Ну, меня нашли. Кирочку мы забираем. Спецрычаг! Ну, мы в попе, ребят. Это все. Я не знаю, где спецрычаг. Будем надеяться, что не найдет. Что за спецрычаг? Тихо. Я еще не попался. Отвали от меня. Псих-одиночка. Нужен специальный рычаг. А какой рычаг? Где? Я не понимаю. Календарь тут тоже не поможет. Что за специальный рычаг? Давайте думать. Погоди, продолжить. Что у меня звук сразу тише стал? Мне это не нравится. Вы это видели? Я думаю, мне показалось. Видите, мне интересно. Не-не-не. Нет! Отстань. Во, свали отсюда. А!
Скотина, и заново. Да иди нафиг, а заново. Все, я знаю, что делать. Здесь в основном, ну, как бы понятно. Сейчас все сделаем. Я думаю, видео будет длиться минут 30. Я хочу хотя бы на лифте спуститься вниз. То есть здесь делаем раз, открываем. Здесь отмычку раз. Выходим. Ничего не дергаем. Достаем молоток. Закрываем ящик. Берем, разбиваем. Забираем ключ. Открываем ящик. Открывайся. Берем вот это. И это закрываем. Изолентой перематываем. Все суперски. Идем обратно в клетку. Закрываем. Все. И сидим. И сидим пока что. Закрой, ты больной, что ли? Больной вообще. Давай, заходи. Показалось. Свали отсюда, ради бога. Все суперски. Так, выходим. Нам нужен какой-то рычаг. Какой, я фиг знает. Гаечный ключ 1987, я это помню точно. На это подаем напряжение. Здесь. Открываем. Войти. Ага. Здесь это все убираем. 1987. Дверь открываем. Так, открыта дверь. Отсюда пока что ничего не достаем. Значит, с дверей ищем палку. Палка нам понадобится. Нам нужен какой-то рычаг. Да что за рычаг, я вообще не, ну, как бы в душе не чаю. Будем искать. Будем что-то искать, что-то как-то дергать, двигать и так далее. Так. Вот эту шпиль, ну, рычажок, шпильку мы берем, освобождаем гаечный ключ. Забираем гаечный ключ. Отодвигаем у нас раковину. Двигайся. Здесь мы ничего сделать не можем. Теперь надо напряжение снять. И сейчас действовать очень быстро. Я шумлю. Что-то есть? Говори в лицо. Так, входим. Дверь закрыть. Все, по-моему, да, все сделано, все закрыто. Теперь закрой. Все, и сидим. Ждем маньяка. Еще 7 секундочек. Так, что мы имеем? Мы имеем у нас, получается, не кусачки, если я не ошибаюсь. Я прошу прощения, надо пересесть. Ой. Надо пересесть. Я панель забыл выключить. Боже. Я все сделал правильно, кроме панели. Я, забыл про панель. Хреново. Хреново, Сережа. Давай дальше. Панель включаем. Входим. Дверь открываем. Супер. Идем сюда. Значит, перекусываем эту. Открываем дверку. И сливаем воду. Берем отвертку. Откручиваем болты. Ну, блин. Да ну. Не все разом действует. Это меня немного напрягает. Так. Снимаем эту. Достаем. Ставим.
Теперь нам нужна, ну, голова кирки, скажем так. Головушка. Берем, ставим сюда. Теперь вопрос, что за рычаг? А вот прилит, что-то еще есть. А, нет, это, ну, не то. То, что нам надо. Ну, это не ящики. Что и где, я не очень понимаю. Погодите. Так. Стул. Кровать. Зажимы какие-нибудь. Я не знаю, просто что может подойти. Потому что я говорю, я вот первый раз в этой игре. Вообще на мавни. В бочке, может, что-то надо сделать. Вот здесь что-нибудь. Здесь. Но эта фигня больше не открывается. Что очень странно. Эта фигня тоже не закрывается. Здесь я ничего сделать не могу. Здесь я ничего сделать не могу. Ну-ка, открыть кран, допустим, тоже не могу. Угу. Так, есть идея. Будем действовать сейчас очень быстро и очень стараться очень тихо. Ну что это за шум-то, а? Закрываем дверь, выключаем панель. Все. В остальном вроде я все сделал нормально. Залезай в клетку. Все, суперски. Так, стену сломали. Теперь остается вопрос с тем, как... какой рычаг мне нужен, чтобы, ну, пробраться, да? Это единственный вопрос. Ё, я календарь забыл. Давай уже. Блин, я про календарь забыл. У нас же, по идее, сейчас, ну, все... Нет, не все вещи. Только календарь свалил. Так. Открывайся. Третий день это, я думаю, или третья попытка у нас уже. Какой рычаг нужен? Я не очень понимаю этого. Какой рычаг? Типа написано, ну, специальная палка, специальный рычаг нужен, да? Даже сейчас зачитаю. Войти, дверь открыть. Пам-пам-пам. Короче, тут специальная фигня нужна. При этом более, ну, ничего не берется. Да, то есть вот я кликаю. Это странно. То есть, ну, вот вообще ничего нету. И где что брать? Я без понятия. А вот и спецрычаг. Палочку сюда. Входим. Лифт включаем. Нет питания. Подаем питание. Лифт включаем. Все, лифт пошел. Нам надо валить. Ну, дверку мы с вами никак не закроем. Давай, лифтик, давай, лифтик. Давай, лифтик. Бери, пожалуйста, не хочется еще раз уйти в мир иной.
Чё за спецрычаг? Вот, блин. Да, давай. Давай. Это забираем, это ставим. Все, идем вниз. Пока, лошара. У нас с вами есть кирка. Понятно. Что нифига не понятно. О, выломал все-таки. Я очень боюсь, что он сейчас на лифт тупо спрыгнет. Так, вы завершили уровень пробуждения. Следующий уровень будет доступен в следующих обновлениях. Если вам понравилась игра, вы можете выразить благодарность, поделиться игрой в социальных сетях и оставить отзыв. Ну, блин, 10 минут прохождения и чё, и все, типа... Ну, блин. Обидно, что как бы это все, ну, очень мало длится. Поэтому на этом мы заканчиваем прохождение Метель до следующих обновлений. А я надеюсь, они выйдут очень скоро. Ставим лайки, подписываемся на канал, а также говорим, как вам игра понравилась или нет. С вами был Фан ТВ. Увидимся в новых видеороликах, а также прямых трансляциях, которые будут выходить на моем канале довольно часто. Всем удачи, народ. До скорых встреч. Пока.